Принимаю однокомнатную квартиру после молодой пары. Было позднее заселение, поэтому попросили немного позже выселиться. В принципе, в квартире чисто, только оставили мусор. Так, в холодильнике все чистенько. Посуду за собой перемыли. В ванной вот такая вот история. В принципе. Так, полотенце здесь. Вот в таком состоянии. Постель не заправили, ну и не нужно. Так, в туалете тоже все окей. Ну что ж, спасибо, Спасибо большое.